У меня рабочее место должно здесь быть. Они а должны стоять здесь в микрофоне. Вот здесь. Я думаю, я вам говорю, будет во всех случаях. И вы контролируете данную ситуацию. Так, я рад вас всех увидеть. Мы сегодня проведем с вами очередную нашу встречу. если не смогу сразу ответить, а то у каждого из вас сам лично или своим работникам получить, выслушать и принять решение в соответствии с законом. Город там работает за прошедшие две недели на территории Днепропетровской области. Зарегистрировано 15,5 тысяч и заявлений, точнее, заявлений о Открыто 3567 уголовных производств. Установлено бизнес почти 80% виз, которые совершили данные преступления, установлены. Были раскрыты 13, 12 из 13 тяжких телесных повреждений и 7 убийств, 5, порядка 38% рубежей на территории Днепропетровской области также были раскрыты. При этом могу сказать, что оперативная обстановка на территории остается сложная, потому что допускаем ряд резонансных преступлений, которые совершаются, работаем по этим раскрытию. Есть у нас и убийства, есть разбои, есть и грабежи. Но она мы раскрываем, но в то же самое время у нас не совершает. Наиболее резонансные преступления за текущий период. 16 декабря четверо жителей города Днепродержинска совершили разбойное нападение с угрозой применения автоматического оружия, совершили разбойное нападение на местного жителя. Заводили его автомобили, заводили деньгами 5 тысяч гривен. На данный момент жулики установлены, арестован. Также задержан 16 декабря житель города Никополя, который в помещение помещении магазина продукты совершил убийство женщины, совершил причинивый ряд колота резанных ран, а от которых она скончалась. Это в прессе довольно-таки обширно об этом говорилось и показывалось. Бандита мы задержали рывками уголовной ответственности. 20 декабря задержан ранее судимый, который по месту жительства по улице Подольской, в городе Бружинском, у 17 в своей матери. Также причем интересные повреждения сожительной матери молотком. Жулик задержан Совершили убийство двоих жителей города Пятихатки, это отца с сыном. Троих мы задержали, четвертый бегает. До этого я вам докладывал, что у нас было резонансное преступление, вы вот поднимался, Артем зовут, товарища с 9 канала. Присутствует нет? меня? Ну, задавал мне вопрос, резонансное преступление на ветерана и так далее. Артур, да? Артур. Да, да задержали мы преступника, которые совершили данное преступление, похищенное изъя, изъяние. Как говорил, один бегает у нас пытались. Поймаем, добегается. Как говорится, знаете, вот не так страшна мера наказания, как ее ожидать, если как Но а наша задача работников милиции как можно быстрее поймать данный преступник. Сегодня порядка часа ночи, с 12 до часа в районе Карла Марса, в районе Бандига Слава, была перестрелка. Жулики установлены, один там труп, один с тяжкими телесными повреждениями. На сегодняшний день почти все лица установлены. Осталась только проблема их задержания. Тоже подработаем, задержим. Задержим. Докладывал, что 15 декабря в Апостолово в э, Горсовет положили на подоконник гранату ргт 5 взорвалось взрыв. И также в тот же вечер, почти в одно и то же время, мы говорили, кинули гранату в Апостоловский город Дел, на двор. Граната не взорвалась. Вы понимаете, счастье. пострадавших нету. Также работает, кто то мог сделать. Аналогичная была ситуация и в Днепропетровске тоже было, был взрыв гранаты в одном из, будем так говорить, общепита заведений. Проводим работу по установлению. Я вам последние три факта, это те преступления, которые пока не находятся в работе, если они не раскрыты. Поэтому проводится работа. Если не перечислять эту статистику, а такими сухими цифрами на территории... Днепропетровская область на следующий день у нас стоит 171 контрольное преступление, 104 находятся в работе. Я думаю, опять я уже докладывал это да? текущий момент, рабочий момент. Это то, что контрольные, но кроме этого есть кражи, есть рубежи, есть угоны автомототранспорта и так далее. Есть наркоманы, есть мошенники. Поэтому тот многотысячный коллектив милиции, который работает, поверьте мне, он не бездельничает. А идет ежедневная кропотливая работа. От охраны общественного порядка до раскрытия резонансных преступлений, до работы с несовершеннолетними, до детками, за бомжами, за неблагополучными семьями. Постоянно проводится работа. По оружию. За две недели 32 таких преступлений, как оружие. Только за две недели. Один гранатомет, 7 пистолетов, 22 гранаты, 6 детонаторов, более 2500 патронов и так далее. Как я уже докладывал на предыдущих наших оперативных совещаниях, совещаниях, оружие есть, оно поступает в зону АТО, поэтому милиция является фильтром по изъятию данного оружия. Где блокпосты, которые работают на нашей территории Дипометровской области ежесуточно заступают сотрудники ГАИ, сотрудники спецподразделений, сотрудники батальонов, которые несут службу как и в Днепропетровской области, так и в зоне АТО. Я вам приводил уже статистику, вот сейчас ее повторяю. На сегодняшний день, во время проведения операции в зоне АТО, 29 погибших сотрудников милиции Днепропетровской области. Свыше 180 раненых, это люди, которые погибли. Это те люди, которые пострадали. Это то, что не всегда показывает пресса. А надо показывать юридические поступки наших сотрудников. У каждого семья, отец, мать, родители, близкие, дети. 29 трупов. Поэтому обстановка я не узкая, что прохладная, напряженная. Так, перечислять факты, которые в хозяйстве гранаты и в Днепропетровске, и также в Подгороднем, и в Крымовом Роге также проходят мероприятия, изымаем оружие, изымаем гранаты, изымаем холодное, нестрельное оружие. Борьба с наркоманией. За две недели выявлено 176 наркопреступлений, в том числе 22 факта сбыта наркотиков. Также 16 декабря на территории города Днепропетровска задержан ранее судимый режим, которая выявлено изъято более 4000 таблеток, содержащих прекурсоры в особо крупных размерах. А также у него изъят другие, изъяты другие наркотики. Перечисляя все 176 фактов, я думаю, это, это необходимо то подразделение, которое у нас находится в дном, те подразделения уголовного розыска, те же участковые, они постоянно нацелены на данное мероприятие. И данные моменты, которые есть, допустим, вычислить всю Днепропетровскую область, убрать всех наркоманов, и употребляющих наркотики, и тех, кто сбывающих, мы к этому стремимся. И надеемся, что так оно будет. По курительным смесям тоже проводим мероприятия. Я уже говорил, что с момента проведения у нас возбуждено 18 уголовных производств, привлекая столица, ряд мест, где продавались курительные смеси, глубоко, к моему сожалению, не все закрыты. Лиц привлекаем по ответственность. ответственности. По сфере экономики есть у нас задание. Высшестоящего вышестоящего руководства и здания человеческое, что на территории Днепропетровской области должен существовать игровой бизнес. Закрыли вроде бы игровой бизнес, но я вам объяснял, и сейчас еще объясняю, что это как весенние рыбы. Закрыли, где-то открывается. Поэтому пользуюсь моментом. У нас есть горячая линия. Есть 02. То если есть где игровые залы, пожалуйста, сообщайте, будем реагировать. Да, вчера вы смотрели законопроект по Верховной хотели провести законопроект по игровому бизнесу. Пока он в стадии разработки будет, так говорить, до работы. Но пока закон не будет принят, о его полнейшей ликвидации или о его реализации, поэтому будем держать ситуацию Первого бизнеса быть не должно, не области. По линии... факт управления транспортным средством в трезвом состоянии. Есть такое выражение, я не за рулем преступник. И сколько, допустим, не делают средства массовой информации, выделят рекламное агентство о том, что в последнее время по телевидению была информация о том, что ну, много роликов было, что выпил там, здоровье не садится, да? Есть автопилот, на виду, который довольщики, есть такси, есть друзья. Но как видите, что если мы составили 241 протокол по 130 статье Админ вы будем так говорить, мы поймали в лучшем случае чуть больше половины тех, что есть. А все остальные умудряются, тем более очень много грамотных представьте покажите удостоверение, да, то, что зависит, то, что положено в уставе, то, что положено в законе, сотрудник, а будет будут представляться и будут показывать. Но, допустим, если я управляю транспортным средством. И мне нечего бояться. Почему я должен, будем говорить так, потрошить мозги сотрудников ГАИ? Если он переходит и там недосвольного, есть горячая линия, ЕС-02, сразу приступит оперативная группа и это задокументирует данную работу. Но если человек употребил спиртные напитки и начинает компенсировать мозги, я здесь неправильно выражаюсь, и, точнее, правильно выражаюсь, по-простому. Поэтому, если человек совершил правонарушение, он должен задать ответ. По металлу много нареканий о а том, что на территории Тепропетровской области существуют пункты приема металла. Работаем по металлу, проводили недавно совместное, на этой неделе, на, той неделе проводили совместные мероприятия совместно с представителями Укртелекома, Намечен ряд наиболее мест, которые подпадают под, вы так говорите, под вырезку металлических проводов на территории Непропетровской области по пунктам приема металла ничего мероприятия проводят. Есть положительный результат. Пока лишь на сегодня все по оперативной обстановке. У нас было ряд вопросов, которые вы мне задавали на той неделе на предыдущей встрече. По каждому вопросу, который был задан, я требовал своих сотрудников, чтобы они непосредственно проводили встречу с заявителем или с общественностью, которые выносит данный вопрос на повестку дня. Если, чтобы я не перечислял эти девять вопросов, если у кого-то есть сейчас место по предыдущим заявлениям, ко мне вопрос, не удовлетворены действиями моих сотрудников, сотрудниками МВД. Я готов сейчас по данному факту выслушать любовь. Пожалуйста. Я по, вернусь по пути, там идет следствие, но на взгляд вот я отличался, то есть вот эти следователи, которые будут, они не изучают материал, сложилось у них впечатление, не знают вообще о чем речь, и такое впечатление, что не хотят просто это спустить на тормоз. Именно рядовые следователи. То есть у них квалификация. Да, фамилия ваша. За барабан не Да. включать. Так. Братья, здесь Болеет? Да, он болеет. Я вчера не был. Что проблема? Значит, работа там уже ведется. Значит, мы зашли до Всего до уже было 8 студентов. Значит, согласно э, данным, которые дали э, э, для проверки деятельности директора из завуча, которые их, э, проверили приказы об увольнении этих студентов, по проверке э, Результаты увольнения сотрудника Петренко, значит, были дан в запрос. До сегодняшнего... Стоп, года... хватит, хватит. Вот я попрошу вас после совещания нашего, вы и вы, в мне или не в кабинет? Есть. Я вас поделю. Погибли вам или Спасибо. Я еще слушаю. По списку. Пожалуйста. Поднималась мне такая-то вопрос по стоянке, по стоянке. Зашла, на улице Червоно-Казачьей, 23А. Очередное наше заявление. Пошло я еще раз говорю с этого списка, девяти, то, что были на предыдущем нашем совещании, или это что-то новое. Это не новое, это уже было. Два два раза, потом. Это еще раз за списка или нет? Ну, поднимался. пожалуйста. Я еще раз говорю, повторяю, уважаемые коллеги, я не вас с коллегами, мы все в Днепропетровской области работаем. Если есть вопросы, вот 9 заявлений было на том нашем совещании. По девяти заявлениям, которые вы задавали мне вопросы, я поручал своим сотрудникам разобраться. Если по тем девяти есть вопросы, как у предыдущего товарища, я буду разбираться дополнительно. По девяти. Нет, пожалуйста. Доброго дня. на, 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 Дякуємо. І е, хотілося б таке побажання і свідчень, і праздністю. Наразі сьогодні немає. Да, Ми ходимо на допити. Що вони зараз взяли за справу 25 листопада, це побиття майданниців 26 січня, це вільна вода подія і на вокзалі побиття наших активістів. Тобто ці справи зараз отримали певний рух. Я бачу, що є, є одна перша поля бажання. Розслідувати, знайти, як ви кажете, жульків, тобто, хотілося побажати, щоб ми далі так рукави, такому в такому плані. А взагалі начебто поки що це виходить. Тенденція така, за цей рік рік закінчується, підслуховуючи, можна сказати, що ми до вас напевно спочатку перестанемо ходити тільки, щоб привітатись, тому що голови районних відділів зараз виявили бажання.

Вопросы по тем вопросам, которые были предыдущие, пока мест нету, обсуждаем новые темы. Я готов выслушать ваши запитания, что у нас тревожно, чем не справляется милиция, какой мы можем оказать помощь в рамках, в рамках работы милиции. Но ну, сразу говорю вам, есть, не забудьте, кроме милиции, есть органы власти, по которым, которые должны заниматься, которые пытаются перегрузить, кажется, ответственный груз на спину милиции. Мы согласны оказывать помощь, но не забывайте, что они еще Каждый должен заниматься своим делом. Сапожник, средств сапоги, те, как вещи Пожалуйста. Давайте, смотрите, если у вас есть заявление, если у вас вопрос, есть у меня два товарища, это Незелич и Барань, которые принимают заявление, и дальше у меня вот тот материал, я получаю соответствующий пункт. Да? Вот Барань и ну, даже определенный. Что еще? Вот мне интересно, да, пожалуйста радикальная Александр. Андрей. Тут... у меня фамилия Кухаберия, конечно, но я хорошо слышу. Громче, если можно. Хорошо, Зеркаль Александр Николаевич. Виталий Андрей, вот нам обратились по поводу вообще общежитии на Новоселовке 42. Там есть хозяин и Гриншман. И там такие события, во-первых, зарплата, ну это такое, с местной были власти, по, по вопросу, там было нанесено одной из женщин, Одного человека жильца вывезено имущество в неизвестном направлении и нанесено тележка, телесное повреждение, которое в больнице находилось. Материалы все есть. Вот эта милиция, которая 296, ну явно не подходит. Это и вывозил. Есть документация, есть заявление, есть факты, которые давай я вот Давай готов. давай. Давай. Пожалуйста. Давай. Давайте разберемся. Знаете, вот мы так по-людски смотрим, там, наверное, хулиганство или там тяжкие телесные повреждения, но есть закон, от которого мы не должны ответить. Да, да я так раз понимаю. Да. Вот давайте, смотри, вот я, как требование к моим сотрудникам, есть заявители, если он чем-то не согласен, откройте, пожалуйста, уголовный код и почитайте. Вот статья такая, вот такая, вот под вот, что подпадает. Там подпадает 187-я третья. Я не спорю, давайте ознакомимся. Хорошо, спасибо. Как бы. Да. Еще вопросы. Вопросы еще, пожалуйста. Я еще раз говорю, если будете молчать, я начну попродаю вас год. Да, да, я его да, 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 да. пожалуйста. Которые подумали насчет того, что была захвачена неизвестными бандюками, я время скажу. Завтра стоянка на улице Черного... 23. Казалось. В связи с тем, что мы уже полгода эту тему обсуждали, еще не делали, стоянка в тех руках и осталась. Вчера было совершено следующее событие. Бандюки, которые не наказаны, они продолжают действовать в том же э, ключе. Если наказания нет, зачем бояться? Вчера была попытка, собственно, не попытка, нахальным образом группа молодых людей, странной такой наружности, которые раньше назывались тетушками, начала просто демонтировать и вывозить неизвестные направления киоски предпринимателей. Сотрудники милиции, при этом присутствующие, умыли руки, сказали, мы тут ни при чем, мы с со стороны наблюдаем, вы тут разбираетесь сами. Дошло до рукоприкладства. То есть власть не защитила, предприниматели защитили себя сами. Значит, ну, дальше не пошли. Тело сообразили, временно отошли. Но они пойдут дальше. Мы требуем, чтобы все люди, которые вчера крушили чужую собственность, которую украли торговый стоимостью как минимум 30 тысяч гривен. Значит, были наказаны не, так, как обычно, поговорили и закончили, а тут уголовные дела. И по всей норме закона, чтобы люди ответили на наказание. Так, кто по данному вопросу еще хочет? Да, все все. так, я хочу с вами отдельно остаться и обсудить данное досконально. Хорошо. Хорошо? Чтобы вы всех товарищей держали. Еще вопросы? Пожалуйста. можно в вопрос что на этот момент в Днепропетровске и ситуация, в Днепропетровском районе произошла ситуация, сложная ситуация с похоронами. Что мы имеем Ну, Скажу зразу, щоб було зрозуміло, за зведеною статистикою, якщо щомісяця у місті Дніпропетровську вмирає порядку 1500 осіб, то відповідно на офіційну реєстрацію проходить тільки 400 осіб. Тобто щомісяця порядка 1100 осіб заборонюється незаконно на території міста Дніпропетровська. Як це відбувається? По-перше, на, на території міста Дніпропетровська, та у, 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 у а також у проблеми районах, як на території селищної Ради, це Дніпропетровський район, а, є зареєстровані в основному законом порядку комунальні підприємства, які а, мають повноваження тільки годин, не то більше щодо а, здійснення поховання та відповідної реєстрації. Тобто здійснюється особа, що в журналі поховання та визиться відповідне свідоцтво про поховання. На цей момент а, ці процедури не відбуваються. Для чого це веде, по-перше, це напряму... Так, того а... я не кажу. <райка> Ціна інформація. видає інформацію. Я, короче, я просто хочу зауважити на тому факті, що це напряму а, стосується з вами діяльності органів міліції в якому в сенсі. В тому, що на цей момент, якщо органи МВД звернуться з відповідним а, запитом до комунального підприємства відповідно, то а, про місце поховання а, відповіді не буде надано. таким чином органи МВД да, не зможуть... Да, я, извиняюсь, перебиваю вас на права ведущих органів. Да? Брать материал, расписать все, чтобы товарищ рассказал все подробно, в чем причина, кого вы представляете, какую организацию, какое предприятие, чем, почему вы так считаете, что у нас не будет информации по вашему Откуда у вас информация о том, что полторы тысячи человек умирают, только регистрация проходит четыре. Я тоже надеюсь Ну, знаете, я думаю, что если вы сказали, допустим, 1500 умирает, а регистрация проходит 1450, да 50 и 50 это не учтет. Это понятно. А так 1100 человек дел, это прячут, незаконно, а вот уже не девятого. Яма ваши. Яма ошибся. информации понимать давайте, давайте разберемся. Что еще? Коллеги, да, пожалуйста. Скажите, я вот хотела когда... общественность. Мы живем в проспекте Правды. Значит, скажите, вот э, на остановках, около Макдональдса, на правде сразу, когда съезжаешь, на перекрестке Калиновая и э, Правда стоят обычные игровые автоматы на улице, и на них написано Державная лотерея. Ну это смешно. И играют сейчас. Ну, играют сейчас. Я играю сейчас или нет. Ну, позавчера вот я Я сейчас или нет. Люди играют, конечно. Ну как полы? Полы. Идут Сомат. по улице. Как ваше имя отчество? Э, Самитова Мария Жановна. Так. Мария? Жанна Марина Жановна? Да. Вот Баранина. выберите Марину Жановну сейчас. Садите <с ее в машину. Поеду она покажет пальцем мне и ровы автоматы. И я отбрусь тем начальником подразделения. Пожалуйста. Вот сразу после совещания Баранина. И мне докажете, расскажете вам.